Последняя традиционная мужская ценность. Хочется какой-то движухи, адреналина. Это рыбалка. Рыбалка для адреналина самое то. Но и на нее все время кто-то покушается. У него был нож. Это грибник. Ну, скажем, это сексуальный маньяк, он на нас напал. Пойдем искать лопату. Вот она. Вам вот за мое спасение по 5 лямов. Нормально? Нормально? Грибы и рыбы. Смотрите на ШОТ ТВ.